Рассказать хотим мы сказку о царевне дальних звезд, той, чей взгляд лукав и ласков, той, чей нрав и мил, и прост. Будьте ж нам слова послушны, чтоб могли мы описать голос нежный, стан воздушный и огромные глаза, и души полет высокий, и сердечное тепло. Из каких миров далеких к нам ее вдруг занесло? Распахнулись крылья руки, растеклась волна волос. Сколько счастья, сколько муки этот мир тебе принес. Столько образов примеришь, столько мыслей воплотишь, и самой себе поверишь, к дальним звездам улетишь.